Поговорим о Николае Александровиче Бердяеве. Ему будет посвящен наш нынешний ролик. В чем его специфика как философа в сравнении, например, с тем же Булгаковым, о котором уже шла речь? Булгаков считал, что мы должны восстановить изначально совершенный порядок мира. Но Бог ведь творец, и Он нас создал по своему образу и подобию. И значит, и мы должны быть творцами. Если бы Бог этого не хотел, Он бы нас не наделил соответствующими способностями. И мы должны быть творцами. Бердяев придерживался именно этой позиции. Мы должны не просто восстановить тот порядок, который уже был до нас, быть не реставраторами, а именно творцами. И эта позиция гораздо больше отвечает духу активного христианства. Бердяев считал, что человеческая история — это 8-й день творения. И мы — активные участники творения. Бердяева относят к философам-экзистенциалистам. Что такое экзистенциализм? Это философское течение, для которого характерен интерес к опыту человеческого существования, к его кризне, к его изломам, кризисам, иррациональности подчас, абсурдности, к субъективному опыту. И ключевой для экзистенциалистов является тема свободы. И в этом смысле Бердяев настоящий экзистенциалист, потому что его называют философом свободы, и даже уже потому, что я сказала, вы можете судить о том, насколько для него важна свобода. Потому что творчество невозможно без свободы. Бердяев родился в семье потомственных военных. Все рассчитывали на то, что он тоже станет военным. Он учился в кадетском корпусе. Но единственное, по-моему, что он оттуда вынес, это неприязнь к казарменному духу. Он за год до окончания бросает учебу. Такой же бунт у него был, как у Булгакова. И поступает в итоге в Киевский университет. Сначала учится на естественном факультете, потом на юридическом. Но для него уже ясно, что его призвание — это философия. Но не абстрактная философия, а личностная и конкретная. Все, что он писал как философ, он пропустил сквозь горнило своего личностного опыта. Для него вообще очень важна личность. Его даже называют персоналистом. Он развивает тему личности в своем творчестве. Свободолюбивая натура Бердяев. Свободолюбивая. Он и в студенческое время тоже бунтовал. Его исключают из университета за участие в студенческих беспорядках. Он увлекался марксизмом, в социал-демократических кругах вращался. Но так же, как Булгаков, он переживает эволюцию духовную. Он эволюционирует, идет от марксизма к идеализму. При этом он не вписывался ни в какие рамки. Как вот он не был типичным марксистом, так он не стал и типичным верующим, типичным идеалистом. И поскольку он был человеком неудобным для любой системы, у него постоянно были неприятности. Его несколько раз арестовывали. Но надо сказать, что Бердяев при всем том, его нельзя назвать человеком без четких убеждений. У него была позиция определенная. Он всегда был за свободу. Просто сначала он видел ее в марксизме, а потом увидел ее в христианстве. Стал воспринимать христианство как религию свободы, потому что христианство освобождает человека от последствий первородного греха. Мы уже много говорили о том, как хорошо было бы освободиться от последствий первородного греха не только в нравственном смысле, но и во всех прочих, избавиться от природных ограничений. И так получилось, что Бердяев, который увлекался марксизмом, очень пострадал из-за революции, которая была одним из следствий распространения марксизма. Революция лишила его свободы, за которую он боролся. Он не мог теперь свободно высказывать свои идеалистические убеждения. И его
его выслали из страны на одном из так называемых философских пароходов, и он умер в изгнании в 1948 году. Как это ни печально. На Западе его воспринимают как выразителя духа православия, как представителя нового религиозного сознания. И действительно, Бердяев очень глубоко прочувствовал и выразил дух православия. А почему так получилось? Возможно, потому что он смотрел на все свежим взглядом. У него не было формального богословского образования, как у Флоренского. Он не рос в религиозной семье. Семья была достаточно светской по духу. И он сам уже потом подошел к христианству и непредвзято подошел. Сам свободно его выбрал. Задолго до эмиграции он изучает труды христианских авторов. Его особенно вдохновляют Григорий Низкий, Ориген с их идеями о всеобщем спасении. Пожалуй, наиболее известный труд Бердяева называется «Смысл творчества. Опыт оправдания человека». Именно в нем он выражает идеи сотворчества человека и Бога. Бог, он ведь создал мир в акте свободного творения. Это был акт свободы и акт любви. И человека он создал по своему образу и подобию. Мы должны свободно ответить на его любовь. Он дал нам свободу, дал нам право выбора, чтобы мы свободно его любили, чтобы это была невынужденная любовь, и чтобы мы творили так же, как он. В нашем акте ответного творчества мы можем выразить любовь к Богу. И кроме того, реализоваться как личности. Личность по Бердяеву реализуется в свободе. Личность — это замысел Бога о нас, это образ нас, как нас задумал Бог. В заключение я что могу сказать? Бердяев увлекался литературой и пытался философски осмыслить творчество поэтов-символистов. Вообще искусство высоко ценил. И давайте это будет переходом к новой теме, это замечание. В следующих 4 роликах мы поговорим об отражении космизма в искусстве, о том, как он повлиял на литературу, о художниках-космистах и о космической музыке.